Самооценка 2. Общение без разговоров. День 26. Положи сразу руки на грудь. Общение с кем бы ты сейчас не прорабатывал, не прорабатывала, могут быть еще какие-то заторы, некие помехи общению, самому классному, гармоничному, на плюс 10 великолепному потоку этого общения. И эти помехи – это конкретные люди. Во-первых, это могу быть я. Я помеха общению с этим человеком, взаимодействию с этим человеком, отношениям максимально выиграл и для меня с исполнением моих желаний, и для него с исполнением его желаний. То есть я могу быть помехой, и в моем сердце может быть негатив у меня, я. Может быть помехой он, она, и, соответственно, тоже в моем сердце есть такое еще одно негативное пятно в моем сердце по отношению к нему. Может быть какие-то эмоции, страхи, злость и ожидание злости, страхов от кого-то. Например, от моих мамы, папы, братьев, сестер, друзей. То есть помехи они могут быть. И они помехи в той степени, в которой у меня есть в сердце вот эти негативные пятна для них. Или могут быть ее друзья, мама, папа, братья, сестры, бабушки, дедушки, неважно. Все эти пятна, они в моем сердце. И все это выстраивание общения гениальным образом так, чтобы, если кого-то я считаю помехой, он мешает, это все вот здесь, в сердце. И точно так же, если мы проработаем это все, вычистим, выйдем на плюс 10, расчистим, полностью исцелим свою почву в сердце, то никаких помех не будет. Ни меня в качестве помехи для общения, взаимодействия, может быть, секса, может быть, какой-то глубины, чего-то такого. Ни он, она не будет помехой, ни кто-то еще, ни какие-то люди вокруг. Не будет никаких вот этих страхов по поводу того, что кто-то должен быть обязательно помехой. Я, он, она, либо какие-то окружающие люди, еще кто-то. Итак, сейчас положи руки на грудь, ты уже держишь их на груди у себя, сделал несколько глубоких вдохов-выдохов. И простукиваю по ребру ладони. Хотя я, может, еще испытываю негатив к себе, этому человеку и людям помехам, которые, может, мешают испытывать мне поток отличнейшего общения и взаимодействия. Я все равно глубоко и полностью люблю и принимаю себя. Хотя я, может, еще испытываю какие-то негативные эмоции к себе и людям помехам. Я все равно глубоко и полностью люблю и ценю себя. Хотя я, может, еще испытываю какой-то негатив к себе или людям помехам, или этому человеку, как помехи. Вот что в моем поле. Вот что в поле моего сердца. Вот что в моем энергетическом теле. Какие-то негативные состояния. Какие-то негативные эмоции. И я сам создаю эти помехи. И я сам толкаю людей в трансы, чтобы они сеяли в мою почву что-то не очень хорошее. Я признаю и принимаю все эти эмоции. И позволяю себе их вытряхнуть. Хотят ли люди нести и сеять хорошие плоды в почву моего сердца? Я позволяю себе видеть, какая у меня на самом деле почва. И делаю почву лучше, вытряхивая любой негатив. Хотя, может, я испытываю негатив к себе как помехи или к этому человеку как помехи. Или каким-то окружающим людям как помехам.
Я все равно глубоко и полностью люблю и прощаю и принимаю себя и всех этих людей, и всех, кто с этим связан. Поначалу брови, вся эта негативная почва. И по сердцу другой рукой. Край глаза, вся эта негативная почва. Под глазом для плодов людей. За ухом все эти негативные искажения. Под носом, которые мешают прорастать хорошему. Подбородок, которые мешают изумительному общению. Учится, страх говорит. Трапеция, что могут быть помехи. Под рукой страх, что кто-то будет помехой. Макушка, весь этот страх, что кто-то был помехой. Начало брови общения, взаимодействие шло не очень хорошо. Глаза, все эти мои трансы. По глазам весь этот страх и негативные эмоции. За ухом у меня в общении с людьми. Под носом и я помеха. Подбородок, весь этот страх и негативные эмоции. Учиться у человека, с которым я хочу взаимодействовать. Трапеция, как будто бы он помеха. Или она. Под рукой весь этот страх и негативные эмоции. Макушка каких-то близких окружающих людей. Начало брови, как будто бы они помехи. Край глаза, я признаю и принимаю все эти страхи в себе. Под глазом я признаю и принимаю всю эту негативную почву. За ухом и вытряхиваю весь этот негатив. Под носом из почвы сердца своего. Подбородок, освобождаю себя. Учится моя почва великолепная и замечательная. Трапеция, моя почва плодородна для общения и хороших плодов. Под рукой моему сердцу люди хотят нести очень хорошее. По макушке я позволяю людям освободить. Начало брови от любых помех свои сердца. Край глаза, я позволяю себе выйти. Под глазом в свое естественное, очень хорошее состояние. За ухом, чтобы очистились быстрее и их сердца. Под носом. Я очищаю свое сердце. Подбородок. И будучи великолепным, удивительным дитя Бога, учиться я позволяю людям освободиться от своих помех. Трапеция к более чудесному потоку нашего общения. Под рукой я очищаю свое сердце. Макушка, позволяя людям нести мне. Начало брови, плоды все лучше и лучше. Глаза, плоды все лучше и лучше. По глазам общение со мной душевнее и душевнее. За ухом, вот они помехи в моем сердце. Под носом, вот они помехи в сердцах людей.
Подбородок, я прошу Бога исцелить это все. Учиться все эти помехи. Трапеция, я вытряхиваю все это. Под рукой. Может, мне не хватало энергии. Макушка, может, мне не хватало видения. Начало брови, сейчас я открываюсь. За всей энергии. По глазам и всем чудесам. За ухом всей душевности и любви. Под носом которой я хотел получать. Подбородок, я открываюсь всем плодам. Чица, которые я хотел получать от общения. Трапеция, я открываю свое сердце. Под рукой исцеляю. Макушкой позволяю людям. Начало брови душевно и сердечно. Глаза нести в поле моего сердца. Под глазом все те желанные мной чудеса. За ухом все эти хорошие слова. Под носом все эти плоды взаимодействия. Подбородок, я этому открываюсь. Учиться я позволяю потоку общения идти. Трапеция, я открываю свое сердце. Под рукой сердечному общению. Макушка, больше мне чудесного сердечного общения. Начало брови, более чистый мне поток. Я хочу более чистый, любящий, сердечный поток общения. По глазам, я хочу более заботливый, нежный и приятный поток общения. За ухом, я хочу получать прекрасные слова. Под носом, я хочу получать чудесные слова. Подбородок, я хочу получать прекрасную сердечную энергию. Чисто через слова, общение. Трапеция или может взаимодействие и какие-то поступки. Под рукой я позволяю себе этот поток. По большому пальцу больше мне общения. По указательному больше мне сердечного общения. По среднему больше мне радостного, благодарного общения. По безымянному больше мне чудес общения. Мизинец, больше мне сердечного, чистого общения. По ребру ладони, и я открываюсь этому. Каждой клеточкой своего существа. Всем своим сердцем. Для которого не существует никаких препятствий и масок. Я позволяю себе любить себя. И я принимаю любовь людей. В теле, уме и духе. И снова положи руки на грудь. Сделал несколько глубоких вдохов-выдохов. Ощущаются ли в твоем сердце еще есть ли какие-то помехи? Или когда тебе представляется конкретный человек, есть ли в его, ее сердце какие-то помехи для взаимодействия, общения с тобой? Выходишь ли ты в настоящие +10 в своем сердце для общения с этим человеком? Выходит ли он, она в настоящие +10 в общении с тобой? И если есть какие-то помехи в виде людей или каких-то обстоятельств или чего-то еще, значит, может быть, не у тебя
как бы не по отношению к себе у тебя есть какие-то эмоции, но в принципе они есть. Их тоже нужно вытряхнуть. Но они будут сами проявляться, даже если это не на плюс 10, все равно, если общение, взаимодействие уже пошло, уже замечательно. Пиши в комментариях, что у тебя возникает. Впереди еще 27 и 28 день, и, возможно, у тебя есть уже истории. Обращай внимание на изменения за эти, получается, 23 плюс 5 дней проработки, и те истории, которые у тебя возникают, которые у тебя есть, могут быть отличным способом оставить мне отзыв, либо даже выложить это где-то у себя в соцсетях, ВКонтакте, в Фейсбуке, может, для какой-то своей аудитории, и принять участие в моей партнерской программе. Спасибо большое, увидимся в следующем дне.